Добрый день, уважаемые зрители, посетители моего канала, уважаемые гости. Сегодня с вами ведьма Аграфина, мой канал магии и колдовства, высшая магия для любви, для денег, для успехов, для прорыва в жизни, откуп от дурной судьбы, сделка с дьяволом, откуп от смерти, другие исправления ритуалов других магов, изменение судьбы, улучшение отношений, денежной ситуации, защиты вашего бизнеса, решение быстрых ситуаций, связанных с судами, долгами и прочие необходимые вещи. Сегодня у меня урок рунической магии. Давно назрел этот вопрос. Продать залежалый товар. Помним, что я уроки даю тем, кто знает базу. Базовые уроки у меня можно купить, они так дорого стоят. Ссылка и мои контакты под этим видео. Поэтому не спрашивайте, пожалуйста, как пользоваться рунами, что, как их активировать. Это все база, я имею в виду, что это базовые знания у вас есть. Также по значению рун. Сегодня у меня став, он выполнен по типу палиндрома. Автор его Лада. Он рабочий, хотя есть по составу стало у меня вопросы, но я об этом скажу. Тем не менее, продать залежалый товар, естественно, что это необходимо сделать быстро. Рисовать можно на фотографии с товаром или перечислить его. Также можно, если это позволяет товар, нанести его на товаре. Ну, смотря что у вас там, да, если на какой-то пачке, не знаю, бумаги, или это какие-то носки, или какие-то шали, вы не нанесете, то есть тогда рисуете листочек, пишите, так, как вы это называете, ваш товар, и кладете там, где он лежит, да, называете и делаете став, активируете все каким любимым вашим способом. Итак, я начинаю разбор става. Он состоит из таких рун. Атал. Я рисую как и состав, и одновременно начинаю рисовать этот став. Атал. Атал. Дальше. Автор декорирует Кана. Вот так. Такой вот образуется квадрат. Дальше идет Феху. Феху в две стороны. Вот так. Помним, что это рисуется от центра. То есть и поэтому, для тех, кто уже знает, что феху может быть в обратную сторону, то есть это идет от центра, распространяется. Поэтому это палиндром. То есть и влево, и вправо ищем покупателей везде. Дальше идет Эвас. Вот Эвас. Эвас. Феху мы нарисовали. Кана. Вот оно Кана. Вот они Феху. Напоминаю, просто повторяю. И Эвас. Вот он. И идет Ера. Ера идет вот так вот. Ера идет вот так. Ну, такая вот получается, такая вот как будто человечек такой с двумя ручками, ну как я это вижу, да, идет покупатель и слева, и справа. Также автор еще тут декорирует другие руны второстепенные. Ну, давайте сейчас поговорим по составу. Значит, Атава у нас символизирует сам товар. Почему-то так. Ну, собственность. Может быть, ваша собственность. Дальше идет Кана. Кана — это само собой
высветить товар, какой он классный. Логично, да, вот. Атала, вот Кана. Высвечивает, смотрит, какой он классный. Дальше идет Феху, собственно, есть продажа с выгодой. Дальше идет у нас Эвас. Ну, это то, что приближает наши шансы, ускоряет. Эвас у нас еще часто связывает и с седлом, которое несет нас из одной реальности в другую. Также рукопожатие двух рук. То, что ускоряет, приближает, увеличивает наши шансы. Одна из рун дороги, но это не просто движение, это достижение цели, также это договоренности, купли-продажи. И Ера — это зацикливание с результатом. То есть это идет для того, чтобы этот став не останавливался, а работал, пока вы не продадете эту вещь или эти вещи. Это может быть не одна вещь, это может быть партия какая-то. Вы таки будете писать на листочке, там партия, чего-то там. Автор указывает также якобы второстепенные руны. Вот тут вот Геба. Это я просто автора повторяю, хотя я не согласна тут. Вуньо, но его как бы можно увидеть тут. Это мое особенное замечание. Вот как бы тут это Вуньо. Радость от результата, удовлетворение. И Тейвазы. Вот. Тейвазы. Я не согласна почему. Почему не, кроме, может быть, Тейвазов, который, да, как-то действительно реально читается. Просто в рунике есть правило, что руны полностью составленные из других рун не действуют. То есть они поглощаются теми первыми рунами. Есть такое правило, возможно, автор его не знал. Я не хочу никого критиковать, но тем не менее я считаю, что тут Геба, пропала, не читается. А Вуни вообще тут, это также попадает под это правило. И Тейвазы. Тейвазы еще хотя бы они читаются и видны. То есть тут как бы, да, можно увидеть, что это Тейваз. Типа продвижение. Вот, поэтому я считаю, что автор просто, наверное, не знает этого правила, и оно работает, это правило. Но тем не менее, все равно благодарность, потому что вот эти руны все равно они работают. И составляйте простейшим способом оговор силой данных рун, данный товар, как говорите, какой продан за такую-то цену в течение там одних суток. Вообще ставьте как можно более короткие сроки, чтобы руны все равно будут тянуть это время. Все равно, если вам понадобится, если что-то такое серьезное, все равно оно будет продаваться сколько-то там, сколько надо, и месяц. Но вы должны держать в голове какой-то короткий срок, чтобы руны поторопились. Вот так вот. Оговаривайте правильно. Тут не надо без вреда, тут не надо всякие там опасности, потому что мы продаем просто залежалый товар. Также можно продать и дом, и поставить это и на дом, и на машину. Тут в целом не то чтобы залежалый, что какие-то там недостатки в нем. Может, вы им не занимались, просто не было времени как-то, не хотели рекламировать или что-то мало уделили этому времени. Вот в любом случае он рабочий. Просто я по практике сужу, хотя же у меня тут вопросы. Где тут какие второстепенные руны, их не существует. Это уже вопрос, глубокий очень вопрос практики. А пока ставьте, что-то у вас не продается, рисуйте, наносите прямо на предмет, либо на бумажку, называйте этот предмет, пишите в тупую стоимость, оговаривайте и благополучно продавайте то, что вам не нужно, берите за это денежки. А с вами была Аграфина. Всем привет!
Приглашаю всех записаться на мои услуги. Все мои контакты для платных услуг под этим видео. Там еще может быть моя помощница. Поэтому не удивляйтесь. До свидания.